1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, mother. Друзья, всем привет! С вами вновь я, эффективный менеджер, и пока у меня готовится мега-обзор сериала «Рыцарь Семи Королевств», мы с вами обсудим новенький фильм «Свист» с няшкой-милашкой Дафни Кин, которая нам полюбилась давным-давно по роли X-23 в фильме «Логан», это который из вселенной Люди Икс. Но потом она выросла, и теперь все ею любуются по фоточкам в соцсетях. Фильм ужасов, в котором снялась Дафни, моментально показывает нам, что шутить он не намерен. А потому, если вы думали, что Дафни Кин будет раскрепощенной школьницей, убегающей от сил зла в бикини, прямо как на своих фоточках в соцсетях, то это не так. Дафни почти всю дорогу плотно завернута в куртки и кофты, раскрываясь и раскрепощаясь лишь в тех сценах, которые вырезаны заботливой цензурой в нашей локализированной версии фильма. Да, друзья, этот фильм обладает полной локализацией. Для нас с вами хорошо постарались. Поэтому все непотребство заблюрено. Как, например, запрещенный флаг на стене школы, внимание на который мы бы и не обратили, если бы не этот самый блюр. Также полностью вырезаны сцены, содержащие плотское непотребство, благодаря чему наша собственная локализованная версия, созданная специально для нас, короче оригинала на целых 10 минут. И мои замечательные 1962 подписчика поинтересуются: так что же вырезано? О каких таких жутких, отвратительных, запрещенных вещах мы говорим, что эти сцены даже понадобилось полностью выкорчевывать, изгаживая течение сюжета и выдирая зрителей из повествования. А это, между прочим, сцена с написанием смс-ок между подругами. И сцена, где подруги понимают, что дружат немножко сильнее, чем просто друзья. Они очень хорошие подруги, поэтому немного обнимаются и тренируются в выражении этой самой дружбы. И это только центральная суть уничтоженных в нашей локализации сцен, потому как вырезано куда больше. Вырезали еще, как они говорят друг с другом по душам, ну и говорят комплиментики друг другу. И как Дафни Кин думает, а стоит ли ей идти на городской фестиваль урожая. Ну то есть специалист, занимавшийся заботливой локализацией, взял тесак там, где можно было обойтись скальпелем, и рубанул от всей души. Вообще похрен, попал, не попал, надо резать, не надо, плевать. Фильм же малобюджетный, не суперхит. Смотреть и обсуждать его всем интернетом не будут. Поэтому, пожалуйста, может это вообще не его задача была? Какого-то левого дядьку с бытовки выдернули, где он наслаждался утренней сигареткой, задумчиво сидя на ведре, справляя естественные надобности. И притащили в монтажную. Говорят, пока непотребство не вырежешь, к ведру не вернешься. И все, деваться некуда. И несчастный, пытаясь удержать в себе вчерашний скорбный ужин, взял, да и лишил нас, зрителей, хоть каких-то проявлений эмоций от непрошибаемого персонажа, которого играет Дафни Кин. Но из-за чего же весь сыр-бор? О чем же фильм? Дафни Кин переезжает к своему кузену в маленький городок и идет в школу, где в шкафчике обнаруживает таинственную ритуальную коробочку индейцев. Внутри коробочки находится свистулька, которая раньше принадлежала школьному баскетболисту, трагически погибшему при загадочных обстоятельствах. Он заживо сгорел, моясь в душе. Все рассудили, что парень просто обладал горячим темпераментом и не смог вовремя освежиться, и стали жить дальше. Дафни Кин показывает свистулину преподавателю, которого играет Ник Фрост. Это будущий Хагрид в сериале про Гарри Поттера. И тот забирает артефакт себе, чтобы проверить, вдруг у него есть историческая ценность. На самом деле он решил продать свистульку, которая, как он думает, применялась, чтобы призывать мертвых. Ник Фрост проверяет, что она работает, и в тот же вечер к нему подкрадывается мертвец и цепкими лапами доводит его легкие до 4-й стадии рака, убивая историка на месте. А незадолго до этого кузен Дафни Кин своровал свистелку и принес ее на вечеринку в дом популярной девочки, где детишки решают посвистеть. Популярная девочка неторопливо берет продолговатый мундштук в рот и дует. Но звук никому не нравится, а мы понимаем, что происходит нечто зловещее. Довольно быстро школьники начинают понимать, что теперь им мерещатся приближающиеся силы потустороннего мира.
А Дафни Кин и ее новая подруга-медсестра едут к родителям горячего баскетболиста, где знакомятся с Кейтлин Старк из «Игры престолов». Леди Кейтлин объясняет, что свистулька не призывает мертвых, а призывает смерть. Оказывается, что если посвистеть, то те, кто свист услышал, стремительно погибнут той смертью, от которой им и суждено судьбой. То есть, если 20-летнему суждено сгореть через 50 лет, то из-за свиста он сгорит уже через пару дней, состарившись, будто ему 70. Именно так и погиб учитель, которого играл Ник Фрост. Он за один вечер получил 4-ю стадию рака, который должен был его добить лет тогда через 15. И теперь смерть охотится за всеми остальными, кто слышал свистульку. А на фестивале до популярной девочки добирается ее смерть от старости. Тут мы выясняем еще одну деталь. Если врезать своей смерти по роже лопатой, то ты тоже получишь по роже лопатой. Потому что, по факту, ты ж лупишь самого себя. Так что в итоге популярная девушка получает сама от себя страстный старящий засос и погибает. Что надо отметить, фестивальный лабиринт в этом небольшом городке такой, что мегапафосный отель Оверлук позавидует. Такое чувство, что его одалживали у турнира 3 волшебников из Гарри Поттера. Такое там количество потайных ходов, аниматоров, пугалок и декораций. Да этот праздник урожая намного масштабнее аналогичного мероприятия, проходившего в первом сезоне Wednesday, где были только палаточки и пара аттракционов. Безутешный бойфренд несчастной популярной владелицы подогреваемого бассейна напивается и приходит домой, где до него добирается уже его печальная судьба. Здесь стоит отметить, что создатели фильма неплохо обмозговали, как изображать смерть от несчастного случая или от каких-то внешних факторов. Ну то есть с легкими понятно, они внутри самого человека. Со сгоранием тоже все ясно. Ну а как быть с автокатастрофой или если бойфренда сбивает грузовик? Грузовик-то из будущего не приедет. Как это показывать? По аналогии с предыдущими случаями гибели, тот же самый трюк кинематографистам провернуть не получится. Если к бойфренду будет ковылять его собственная сбитая версия, а потом поймает, то что? Сбитый бойфренд не будет ломать свою молодую версию. Это звучит бредово. И сценарист с режиссером придумали. Они добавили звук грузовика, а потом этот иллюзорный грузовик из будущего врезается в бойфренда настоящего, и его прямо посреди комнаты корежит так, будто он только что встретился лицом к лицу с передним бампером фуры на скорости 100 км в час. Для малобюджетного фильма такой продемонстрированный технический спецэффект — это довольно круто. На утро Дафни Кин с подругой решают еще раз посетить Кейтлин Старк, чтобы та уж точно сказала, можно ли хоть как-то спастись. Та из последних сил, лежа на смертном одре, рассказывает, что избавиться от проклятия можно. Надо обмазать своей кровью кого-то еще. И этот способ вызвал у меня несколько вопросов. Во-первых, почему Кейтлин Старк говорит это только сейчас? Я понимаю, у нее роль таинственного, горького персонажа, которому уже ничего не интересно. Но она ведь все же помогает главным героям, она делится с ними информацией. Так почему бы заранее, изначально еще и не поделиться способом спастись? Ну ладно, тетенька хочет нагнетать таинственность. Во-вторых, какой-то это слишком уж простой способ. Вот, например, фильм «Смайл», также известный как «Улыбка». Там к человеку цепляется паразит, пожирающий разум и кайфующий от пережитых человеком психологических травм. За недельку этот паразит обжирается и полностью схомячивает сущность человека, его душу, после чего уничтожает тушку каким-нибудь прикольно жестоким и впечатляющим образом, делая это на глазах у ошалевшего от такого вида свидетеля. Именно таким образом, создавая у свидетеля психологическую травму, паразит перемещается в новое тело и начинает движуху по новой. И избавиться от паразита можно только если жертва убьет кого-нибудь на глазах у свидетеля. Тогда паразит перепрыгнет в новую жертву. Видите, как это сложно, друзья? Чтобы спастись в фильме «Смайл», надо найти паразиту новую жертву, на ее глазах кого-то жестоко убить и сделать все так, чтобы потом не попасться полиции. А тут у нас что, порежь пальчик и выйди на улицу в час пик? Да ты в первые 2 минуты кого-нибудь кровью да обмажешь. Единственное, что тебя остановит, это твои личные морально-этические установки и чувство правильного поведения. И именно эти самые установки и не позволяют Дафни Кин, ее подружаке и кузену намазать кровью Кейтлин Старк, когда та уже лежит при смерти. Зато кузен придумывает хитрый план спасения. Он берет пистолет и идет в местную церковь, где Ксавьер из сериала Wednesday продает детям запрещенные вещества.
Веселые запрещенные таблеточки, кстати, в фильме заблюрены. Так же, как и вейпы с запрещенными веществами. Оказывается, и такое бывает. А вот сигаретки — это можно, в них ведь ничего такого нет. Разумеется, друзья, я иронизирую. Сигареты и запрещенные вещества — это жуткое зло. Но ведь весь фильм рассказывает нам о персонажах, подавляющее большинство которых обладает крайне нехорошими привычками, неправильным поведением и образом жизни. В общем, сложно разобраться, что имеют в виду создатели специально для нас лицензированной версии фильма. Кузен берет Ксавьера в плен и тащит на завод, чтобы обмазать кровью и передать проклятие. Зачем? Ты же победил Ксавьера! Обмажь его кровью прямо на месте, и всего делов. У тебя же гонка со временем. Смерть идет за тобой по пятам и ведется счет на минуты. Нахрена тебе вытаскивать заложника из церкви, волочить к своей машине через дорогу, а потом ехать к заводу за город? Это ж сколько лишних движений! Но, видимо, в фильме наступило ограничение по съемкам в каком-то городке, поэтому надо было срочно менять дислокацию. Заодно мы выясняем новое правило паранормальщины этого фильма. Если человеку суждено погибнуть каким-то определенным способом, то никак иначе это не изменить. Вот если суждено упасть в вулкан, то попасть под машину уже не получится. Было бы прикольно, если бы авторы смогли реализовать какого-нибудь персонажа, который отчаялся и решил все закончить на своих условиях. И чтобы он из раза в раз пытался что-нибудь такое провернуть, но ничего бы не срабатывало. Спрыгнул с дома, а упал на мягкое. Прыгнул под машину, а то подпрыгнула на кочке и перепрыгнула его. Это же получился бы пункт назначения, но наоборот, было бы прикольно. Но такого в фильме, увы, нет. Может, если будет следующая часть, там добавят. Так что, поскольку кузену суждено было погибнуть в несчастном случае на производстве, пистолет в руках Ксавьера в него не выстрелил. В общем, кузен медленно готовится к тому, чтобы намазать кровью Ксавьера, а тот паникует. Внезапно прибегают девчонки, Дафни Кин и подружака, и отговаривают кузена мазать кровью злодея. Потому что это неправильно, а они найдут другой способ спастись. Какой? У вас время на исходе, вас смерть сейчас поймает и убьет. А тут кузен уже нашел себе потенциально правильную для жизни общества жертву. Да, спасать себя за счет невинного — это неправильно, неэтично и аморально. Но ответственность-то в этом не совсем полностью на кузене, Дафни Кин или ее подруге. Ответственность в том числе на тех, кто вздумал свистеть свистелку и попался в ловушку этой свистульки. А это усопшая популярная девочка с подогреваемым бассейном. Во вступлении фильма «Смайл 2» один из персонажей как раз-таки пытался избавиться от паразита до того, как тот сожрет его сознание окончательно. Для этого он нашел двух братьев-уголовников, как раз-таки как и Ксавьер, промышлявших продажей нехорошими веществами. План был в том, чтобы ушатать одного, пока второй смотрит, и таким образом перекинуть паразита на отбросы общества. И для того персонажа это был полностью понятный поступок. В фильме, правда, все пошло не по плану, благодаря чему получилась очень напряженная, динамичная завязка сюжета. Ну так ведь и тут, в фильме «Свист», кузен тоже мог бы просто взять и избавить город от мерзопакостного злодея-дилера, а в процессе что-то могло бы пойти не так. Но нет, Дафни Кин с подругой сказали не надо, значит давайте не будем. И кузен соглашается, за что смерть его моментально настигает в крайне кровавой и жуткой сцене. Потому что кузен должен был погибнуть в перемалывающих породу жерновах, и его, стоя прямо посреди пустого сарая, форшмачат заживо. Девочки, конечно, пытаются его вытянуть и спасти, но уже слишком поздно. Вот так пошел на поводу у девчонок и погиб. А Дафни Кин и подруга придумывают новый метод спасения, который приходит им в голову совершенно внезапно, потому что фильм пора уже выводить к финалу. Дафни Кин говорит: а давай мы сами себя зашибем, а потом реанимируемся. Технически и клинически же будет считаться, что это смерть, а древние ацтекские боги вместе с силой паранормальщины, они же уважают современную медицину, терминологию и применяемые человечеством правила. Поэтому для них тоже все будет в полном ажуре и с соблюдением всех условностей. Заодно очень повезло, что подруга Дафни Кин работает в больнице, разбирается в медицинских препаратах и умеет реанимировать при помощи специализированной техники. Например, при помощи дефибриллятора, который очень удачно нашелся в гараже автомастерской. Откуда он там? Им что, аккумуляторы реанимировали? И тут напряжение фильма достигает своего максимума.
Подруга вводит Дафни Кин в состояние клинической смерти и тут же начинает реанимировать. Одновременно с этим приходит в себя Ксавьер, освобождается от веревок, берет пистолет и идет мстить. И вместе с этим еще и смерть начинает медленно и неторопливо подбираться к подруге Дафни Кин. Вот в одном случае она мега резкая, как понос, и несется во весь дух к своей жертве. А когда это надо сюжету, смерть внезапно понимает, что спешить-то и некуда, и еле плетется. Тут Ксавьер стреляет в подругу Дафни Кин, а потом внезапно решает пощупать пальцами ее кровь. Потому что, видимо, ему это прикольно. Вот только он не знал, что забирает проклятие на себя и моментально видит себя старым алкашом. Напугавшись, Ксавьер стреляет в видение своего будущего и, соответственно, расстреливает сам себя. Отчего и погибает. Дафни Кин оживает, ходит с выздоровевшей подругой по школе за ручку, и все у них хорошо. Хэппи-энд! Но простите, друзья, сцены хождения за ручки вы не увидите, потому что она вырезана. Вот на расщепление руки напополам у живого человека вам посмотреть можно. И на то, как человека на живую перемалывает дробилка. И даже на то, как Ксавьер сочно смолит сигаретку. А на двух школьниц, держащихся за ручки, нет. И на то, как Дафни Кин приветливо улыбается, увидев подругу, вам тоже смотреть не надо. А то мало ли вам улыбаться захочется. Фу. Занимавшийся лицензированием фильма Мосфильм вам этого не позволит. А еще в фильме есть сценка после титров, которая неплохо таки улучшает финал истории. Волшебной ацтекской свистульке очень приглянулись школьные шкафчики, поэтому она телепортируется в шкаф к своей новой жертве. А та решила, что не хочет проходить вот это вот все одна, поэтому выходит на сцену перед всей школой и свистит сразу на всех. Вот это поворот! И сразу срабатывает интрига, а что будет дальше? Потому что, интересно же, выйдет ли вперед Дафни Кин и скажет, что теперь мы все дружно едем в хоспис? Или предложит всем отъехать в мир иной на пару минут, а потом реанимироваться? Что она будет делать, когда ее захотят упечь в лечебницу за такие радикальные предложения? Столько вопросов сразу, очень интересно. Хороший финал. Сам по себе фильм оставляет ощущения неплохие, но все же средненькие. Идея настигающей смерти прикольная. Правила, по которым это все работает, тоже обыграны неплохо. Единственное, мне было бы любопытно посмотреть, что если бы Дафни Кин была не права. И клиническая смерть ацтекских богов не устраивает, потому что им нужно забрать душу человека, услышавшего свист. Тогда, может быть, Дафни Кин выиграла бы просто-напросто себе немного времени, но гонка бы продолжилась. Было бы интересно посмотреть на это, но ладно. Пускай фильм и недорогой, но спецэффекты в нем хорошо выглядят. Ни разу у меня не было ощущения, будто я смотрю мультик, как это часто случается при просмотре дорогих блокбастеров. Например, в детском фильме «Хищник. Планета смерти», где я безошибочно могу определить местоположение зеленого экрана, и где актера меняют на убогую компьютерную модельку без массы тела. А в «Свисте» эффекты хорошие, мне понравились. Персонажи, правда, довольно блеклые и поверхностные, из-за чего первая половина фильма воспринимается затянутой. Сидишь и ждешь, когда же наконец станет интересно. И терпишь только из-за интригующего вступления с горячим парнем, сгоревшим в душе. Наличие злодейского Ксавьера меня вообще не удивило, потому что должен же быть в современном голливудском фильме хотя бы один злой белый мужик-абьюзер, который получает справедливое возмездие. А вот сочетание его религиозного фанатизма с продажей запрещенных веществ было довольно оригинальным способом показать извращенное мышление негодяя. Также меня порадовало количество узнаваемых актеров в фильме. Это и Дафни Кин, и Ник Фрост, и Ксавьер, и Кейтлин Старк. Причем это хорошо играющие актеры. Нам, правда, это может быть не особо понятно благодаря дубляжу, который испоганивал мне ощущения от фильма все эти несчастные 1,5 часа. Я не знаю, что не так у Мосфильма. Я не актер дубляжа и озвучкой никогда не занимался. Но вот я слушаю перевод, и меня корежит буквально от всего. При этом я понимаю, что когда Ксавьер берет в рот сигарету, актер дубляжа начинает немного шамкать, отыгрывая наличие сигареты во рту. Но даже вылавливая такие качественные детали озвучки, меня не оставляло чувство, будто актеры писали свои реплики, сидя в ванной, чуть ли не держа микрофоны во ртах. И с закрытыми глазами, чтобы не видеть сам фильм. Реально складывается ощущение, что актеры писали свои реплики наугад и не впопад, а режиссера дубляжа словно вообще не было. И поэтому 20-летняя Дафни Кин весь фильм разговаривала как молодящаяся бабуся.
И из-за того, что диалоги для меня всю дорогу звучали неимоверно фальшиво, полного погружения в фильм я поймать так и не смог. И это печально, потому что вдруг, благодаря живости оригинальных диалогов, вся первая половина кино смотрелась бы по-другому. Но это так, мои личностные ощущения. Как и в обзоре 16-кратно номинированных на Оскар грешников, мне хочется применить навыки эффективного менеджмента и подумать, как этот фильм можно было бы исправить или улучшить. Вся арка персонажа Дафни Кин — это чувство вины за смерть отца, погибшего в автокатастрофе. У нее тогда случился передоз, и отец вез ее в больницу. Именно поэтому Дафни Кин отказывается от любых вещей, меняющих сознание в фильме. И благодаря великолепному, в кавычках, разумеется, переводу, понять это нельзя. Потому что, видимо, мы ж чувствительные и слабовольные зрители, и если нам напрямую сказать, что у персонажа передоз, мы ж сразу же впадем в умопомешательство. Поэтому в переводе бабуся, дублирующая Дафни Кин, говорит: «Я чуть не умерла». И таких моментов, рвущих связки повествования в сценарии, очень много. Но я опять отвлекся. Для исправления сюжета я бы в основном корректировал первую половину, а во вторую добавлял бы экшен. Вступление с горячим парнем не трогаем. Знакомство с группой школьников ускоряем раза в 4. А вот что можно наоборот увеличить, это количество подсказок, которые героям нужны, чтобы понять, как работает свистулька. Пускай Кейтлин Старк скажет лишь про призыв смерти, и все. Пусть дальше персонажи ищут кого-то, кто бегает от смерти, прямо как герои в пункте назначения. Пусть правило передачи проклятия будет сложнее. Например, пусть это будет обмазывание кровью не кого угодно, а человека со схожим с твоим чувством вины или с неразделенной любовью. И тут жуткий интроверт Дафни Кин оказывается вынужденный общаться с людьми, перебарывая внутренний конфликт. И самое важное, я бы скорректировал правила срабатывания смертельного исхода для персонажей, потому что в фильме какие-то очень странные тайминги. Что я имею в виду? Популярная девочка должна была умереть от старости, но в фильме в своей группе друзей погибает первой. Скорость, с которой смерть ищет героев, зависит только от желания левой пятки ноги сценариста. И из-за этого последовательность гибели не случайна или не заслужена, а зависит от наличия сюжетной брони. По-хорошему, смерть должна находить героев сообразно таймингом, сколько им осталось. Дафни Кин должна была прожить буквально пару дней с момента свистка. Значит, смерть должна поймать ее первой. Потом кузен в инциденте с дробилкой, далее баскетболист, и потом подруга Дафни Кин, и затем от старости популярная девчонка. Чтобы не помереть раньше срока, герои должны были бы найти способ отсрочки через какой-нибудь ритуал. Тогда бы у нас было несколько сюжетных веток с разным темпом повествования. Дафни бы исключительно носилась и бегала от неумолимо приближающейся судьбы, а популярная девочка могла бы не спеша заниматься детективной веткой расследования с поиском ритуалистов, оккультистов и выживших. А баскетболист мог бы помочь Дафни Кин в сложной ситуации и в какой-нибудь критичный момент мог бы ее подхватить и бежать с ней на плечах. Таким образом, интроверт Дафни прониклась бы и стала частью коллектива, а говнюк-баскетболист бы проявил свои положительные качества. Ну а если бы кузен там, например, мог видеть смерти других людей как некое предвидение, то и его полезность бы тоже существенно повысилась. Вот так, немного скорректировав фильм, мы могли бы добиться большей динамичности и вариативности этого слэшера. Даже в таком состоянии, как сейчас, фильм разок вполне можно посмотреть. В отличие от «Погрешников», в которых Райан Куглер попытался скопировать Тарантино, но не осилил ни постановку, ни диалоги. Обзор на этот шедевр с 16 номинациями на Оскар уже есть у меня на канале. Ну а я пойду делать новое видео. Скоро увидимся.